Ребята, всем привет! С вами Гала из Gala Trades. И сегодня мы с вами сделаем разбор по трейду AMD, который мы совершили в пятницу 26 января. И давайте сразу мы начнем с нашего премаркет плана. Каждый день до открытия рынка мы публикуем свой премаркет план. И здесь у нас всегда написано, какие сетапы мы рассматриваем в call. Например, здесь это Meta, SPY, Amazon, Microsoft. И какие сетапы мы рассмотрим на путы? AMD, NVIDIA, Apple были рассмотрены в пятницу. Также посмотрим, как же мы нашли этот сетап для AMD. Для этого мы посмотрим на часовой график по AMD. Мы видим, что цена находится на восходящем тренде довольно долгое время. И перед открытием пятницы я видел, что цена находится вот здесь вот, то есть ниже уровня 175.25. Я видел возможность того, что тренд уже поменялся на нисходящий и хотел проторговать движение от уровня до уровня. Здесь я хотел торговать цену, торговать путы от вот этого уровня 177.25. Здесь, где цена была далеко от уровня, мне бы не хотелось торговать, потому что таким образом мой стоп-лосс будет слишком широким. И потенциально этот трейд мог даже дойти до следующего уровня 169.24. Возможно, на следующей неделе этот трейд дойдет. Мы это увидим с вами. Как раз таки на следующей неделе. Так, здесь у нас двухминутный график по AMD. Так. Здесь мы видим, что мы тут видим. Здесь у нас есть зона желтая, я ее изначально отметил. Это та зона, где я хочу зайти в путы, то есть очень близко к уровню. Таким образом, я хотел держать свой стоп-лосс очень близко. Изначально стоп-лосс был вот здесь вот. И заходили мы прям под уровнем, когда цена начала пробивать уровень обратно ниже. Когда цена стала обратно ниже уровня 177.25. Потому что по нашему премаркет плану AMD у нас ретест уровня 177.25. И как раз этого ретеста мы дождались. Здесь мы зашли. По дороге вниз мы по частям, по маленьким частям фиксировали позицию. И лично я смог зафиксировать большую часть позиции вот здесь вот. Почти что на пике. Так, я вот закрывал по... Так, здесь у меня был текст, да. Так, где мой текст? Так, вот я нашел свой текст. Смотрите, AMD 175 пут. Здесь мы заходили по 0.74. Так, смотрите, ребята, мы заходили по 0.74. Большую часть я смог зафиксировать по 1.55. Почти что на пике. На пике цена была примерно 1.70. И смотрите, мой стоп-лосс был на отметке 0.60. Округленно можно сказать, что я рисковал 15 центов за каждый контракт. В опционах это 15 долларов за каждый контракт. Если я рискую 15 долларов, чтобы достичь коэффициента 2R, мне нужно делать 30 долларов на каждый контракт. То есть, чтобы сделать 2R коэффициента, мне нужно, грубо говоря, 1.05 доллара примерно. 1.04-0.5 в этом районе. Это бы дало мне 2R. R-коэффициент означает, что я... 2R коэффициент означает, что я рискую определенной суммой и зарабатываю в 2 раза больше своего риска. Потому что если бы цена пошла не в нашу пользу, мы бы закрыли по стоп-лоссу, а стоп-лосс у нас равен минус 1R. То есть мы всегда стараемся заработать в 2 раза больше, чем мы рискуем. Смотрим дальше. 3R
у нас равен 1.20, 4R это 1.35, 5R это у нас уже 1.50. Так как я смог большую часть позиций закрыть по 1.55, это у нас 5 с копейками R, 5.3R примерно. То есть этот трейд дал мне в 5 раз больше прибыли, чем был риск от вот этого трейда. Сейчас мы посмотрим на... Так, мы сейчас посмотрим на TradeZello. Здесь вы можете видеть мой результат за этот январь. У меня 62% win-рейта за этот месяц. И даже при таком win-рейте у меня прибыль 265 тысяч. Вот мой календарь. Так, скорее всего, вам не видно вот эти последние дни. Вот он, последний день, пятница, 26 января. По итогу дня у нас получилось 42 тысячи. Первый трейд по Amazon у нас ушел по минус 17 тысяч. Это лично у меня, так как я торгую немаленькими суммами. И здесь мы видим 1.33R. Минус 1.33R. Это означает, что я не смог довольно быстро закрыть сделку. И так как был market order, цена немножко опустилась ниже, чем должно было. Но обычно я не смотрю на свой P&L во время трейдинга. Смотрю только в конце торгового дня, чтобы никак не отвлекаться. И видим, что следующий трейд, мы нашли его через 7 минут после первого трейда. Он дал нам почти что 100% возврата к размеру позиции. И смотрите, 5.3R как раз таки по этому трейду. То есть прибыль составила 59 480. И даже с учетом того, что не маленький убыток был по первому трейду, второй трейд все равно перевесил, так как мы всегда зарабатываем в 2 раза больше минимум, чем мы рискуем. И теперь давайте посмотрим на этот самый трейд. Смотрите, заходил я на 59 274 доллара. Это цена входа, то есть размер позиции. Стоп-лосс я свой обозначил здесь, 0.6. Хотел примерно по 1.1 начать фиксироваться. Примерно так и сделал. Так, и как сетап я отметил rejection. То есть цена хотела пробить уровень выше, но не смогла, и цена закрывалась ниже. То есть этот отскок мы торговали и взяли как раз таки путы. Так, чуть уменьшим масштаб. И самое интересное, вот смотрите, изначально я купил 801 штуку, потом я начал фиксировать по 10 штук, по 35 штук. И вот почти что на пике я смог закрыть 700 штук. И дальше последнюю часть, 21 штуку, закрыл по стоп-лоссу. Можно посмотреть как раз реплей этого трейда. Так, давайте чуть приближу, чтобы вам было удобно видеть. Так, посмотрим на 2-минутный график. Здесь скорость увеличена в 10 раз. Поэтому я, наверное, даже чуть-чуть перемотаю. Так вот. Кстати, я добавлю как раз-таки наш уровень, который мы смотрели. Это наш уровень 177.25. Вот он наш уровень. Сделаем его белым цветом, чтобы было видно. Смотрим дальше. Видим, что после открытия цена пока что находилась ниже уровня. Мы ждали как раз ретеста. Здесь вот цена пробивает уровень. И мне бы хотелось уже здесь вот заходить, когда цена обратно ниже зашла бы под уровень. Но я вижу, что цена закрывается выше уровня и уже жду, когда цена обратно упадет ниже. Если бы этого не произошло, я бы просто пропустил этот трейд и дальше искал бы другие возможности.
Но смотрим. На вот этой именно свече, смотрите, цена сейчас будет пробивать, и мы зайдем. Так, вот, появился наш трейд. Мы зашли по 0.74 на 801 контракт. Так, видим. Какое-то время мы были примерно в безубытке, шатались на одном и том же уровне. Кстати, вот изначально вот здесь вот был уровень, и здесь вот был наш стоп-лосс. Так, обратно перейдем. Смотрим. Здесь цена все еще колеблется, но скоро она начинает падать. Так, вот она, цена начинает падать. Вот мы зафиксировали, 2 раза зафиксировали. Вот, ребята, смотрите, вот здесь видно по 1.06 мы закрыли часть и по 1.14 мы закрыли часть. И как раз вот сначала 10 штук, потом 35 штук. Вот смотрите, еще раз мы 35 штук закрыли по 1.20 уже. Так, потом сейчас уже скорость на 2х сделаем. Так, на 2х. Почему-то график даже поменялся. Так, сейчас вот. Обратно поставил, чтобы график не сбивался. Так, цена идет ниже. Вот мы зафиксировали. Еще раз зафиксировали. Так, цена еще раз идет ниже. Еще раз мы зафиксировали цену. Так, и смотрим дальше. Так, вот здесь, вот как раз здесь, почти что на пике, мы по 1.55 смогли закрыть 700 штук. И дальше смотрите, что произошло в графике. Мы свой стоп-лосс понижаем, чтобы последние штуки тоже закрыть в плюсе. Смотрим дальше. Так, видим, что здесь вот образовалось дно, которое не пробило цена. И цена обратно идет выше. И где-то здесь вот уже я закрыл последние штучки. Сейчас будет ордер. Так, где-то... Так вот, здесь я вот как раз закрыл 21 штуку по 0.98. То есть я их тоже закрыл в плюсе. Поэтому это был такой вот отличный трейд, который дал хорошую прибыль, хороший R-коэффициент. И, в принципе, я очень рад, что не только я, но и подписчики смогли на этом трейде заработать. И посмотрим в Дискорде. Profit and Loss чат. Так, видим, что тоже люди закрывали этот трейд в плюс. Вот. EMD. Человек заработал 2500. Но у него было 6 трейдов, не 2 трейда, как у меня. Так, дальше. Здесь человек перепутал call и put. Это очень досадная ошибка. Такое лучше не делать. Так, видите, здесь вот 177 и 5 call вместо пута. Так, здесь вот большая прибыль. Суммировать будет долго. Где-то 1000 я, наверное. Это примерно 1000. Вот еще одна прибыль. Здесь уже моя прибыль. Здесь еще прибыль от учеников, от подписчиков. Здесь тоже. Это уже ученик из Италии. Орсо. Видите, ребята, по AMD, наоборот, он зашел в AMD путы сначала, потом вышел оттуда по стоп-лоссу. То есть он, наоборот, заходил в другие трейды. Так.
видим, что здесь вот. В принципе, здесь вот хороший вот показатель. Смотрите. Первый трейд по Амазону небольшой убыток, и второй трейд по AMD путам хороший плюс, который перекрывает минус. Здесь тоже плюсы, здесь небольшой плюс, здесь плюс. В общем, за январь очень много хороших плюсов в этом Дискорде. Многие люди еще и стесняются постить свои результаты, хоть и гораздо больше здесь должно быть результатов, но, в принципе, это не важно. То есть это важно, но постепенно люди будут начинать постить. Постепенно Discord тоже будет увеличиваться, расти. В этом году мы будем расти до 1000 подписчиков в Дискорде. Так, в принципе, это был мой трейд. Это был разбор на этот трейд по AMD. В этом году мы будем делать очень много видео для YouTube, таких вот познавательных, образовательных, поучительных видео для открытой аудитории, чтобы на YouTube у каждого был доступ к таким видео. И если вам интересно, так, сегодня уже суббота, поэтому в моем брокере уже не будет показывать эту прибыль, но для тех, кто сомневается, вот Thinkorswim. Так, сейчас вот чуть-чуть понижу яркость, чтобы было видно. Так, вот, я надеюсь, видно. Так, Face ID. Вот. В принципе, вот таким вот счетом я торгую. Здесь у меня написано 476 тысяч. Это мой счет. С учетом того, что за январь... Так, за январь у меня 265 тысяч прибыли. То есть, грубо говоря, 200 с чем-то у меня был счет в самом начале года. И сейчас уже вот 470 с чем-то. Я надеюсь, ребята, вам все видно. Так, на этом все, ребята. И встретимся с вами уже в следующих видео. Для тех, кого интересует Discord, я оставлю ссылку на подписку внизу. Также те, кого интересует подписка на TradeZello, чтобы также хорошо вести журнал, также хорошо делать анализы, у нас, у нашего Дискорда есть скидка на 10% на подписку TradeZello. То есть от этого мы буквально ничего не имеем, и просто вы получаете 10% скидку от вот этого промокода. Промокод тоже напишем в описании под видео. Поэтому, ребята, всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь, делитесь с друзьями, которым будет интересно, которым будет полезно. И да, всем пока.